Ищу я дома, решил пойти служить. Покушал мяска, сил прибавить, и вот я тут прыгаю с парашютом в джунгли, в лесах я иду. Устал, но не сдамся, тяжело идти, силы на исходе, но сердце бьется, я не один. Враг близко, слышу шаги и шорохи, защищаю дом и свою страну. По рации сказали, враги недалеко, всем отрядом бежим в бой, впереди опасность. Стрельба, борьба, победа наша, я в лесу пою песню, дух не сломать. Я дома, снова на месте, завтра новый день и новые вести. Приключения ждут меня вновь и вновь, героя или просто парень, кто знает.